Увы, разбит сосуд золотой, дух отлетел навеки. Звон дольше стой, душе святой, плыть в роковые реки. Что, Гидвир, без слез ты сир, рыдай себе в укор, померк весь мир. В гробу кумир, любимая Ленор. Пускай вершат над ней обряд, поют за упокой, о самой царственной скорбят, о юности такой. Вдвойне умерший гимн творят, вы гордость презирали в ней, богатство лишь любили, когда ж слегла от горьких дней, на смерть благословили. Кто совершит теперь обряд, какие петь слова, уже ли вы, ваш черный взгляд, колючая молва, скупившая невинную, расцветшую едва. Мы все грешны, но меч ножный пусть восходит к Богу. Воскресный хор средь тишины от мертвой прочь тревогу. Предстала милая Ленор с надеждой за спиной, а ты, грустя, оплачь дитя, не ставши женой. Скорби о ней, что всех нежней, лелей нетленный прах. Струится жизнь, но не в глазах, а только в волосах. Льняная прядь жива опять, но стынет смерть в глазах. Прочь, прочь от демонов спешит мятежный дух, взлетая из ада в горную обитель, ввысь в пределы рая, откинув стон перед светлый трон, к царю небес взлетая, да смолкнет звон, иначе он ей душу воспалит, когда она блаженств полна над миром воспарит. А я, какой в груди покой, рыдать уж не хочу, я петь ей рад.